Хочу сделать манник. На порцию надо стакан манки. Это у меня последняя манка. Насколько хватит? Так хочу, чтобы на 2 порции хватило. Ой, хватит. Почти, почти. Почти все окей. На порцию надо. Кефир не открыла, блин. Весь 1 стакан 200-граммовый, вот такой объем манки. Потом кефира 400, 2 стакана, то есть сахара 180 грамм, то есть 1 стакан, сливочное масло 100 грамм. Ну, а у меня маргарин будет. Вот это все брошу. И не мало, и немного. Соль, щепотка соли, потом разрыхлитель для 10 грамм и 2 яйца. Это на порцию. А я делаю двойную. У меня чайник закипает. Думаю, пока чайник закипит, то я манку хоть замочу. Отключаюсь, замочу и сделаю кофе. И пойду уже тогда стирать. То что-то хочется вкусненького и не знаю чего. Уже все посъедали вкусняшки. Значит, можно испечь. Так, возьму ложечку соды. Угу. И вот так. У меня 2 порции. Сразу сыпала. Сейчас кефиром немножко погасится. И размешаю уже тогда манку. Ну давай, гасись. Так. Надо разрыхлитель, а я соду. Может, у меня где-то есть. Наверное, покупала. Сода на глаз упала и все. Как-то так. Пойду еще сейчас в ванной пристерну, говорила, и помою, промою. Сергей там, конечно, подмел, но надо будет промыть. Пол Сергей уже сделал дверь. Если покажется мне маловато манки, так у меня здесь чуть-чуть не хватило, как бы хоть я и кефир вроде бы меньше чуть-чуть налила, но не знаю. Можно добавить 2 ложки муки. Это тоже есть манники с мукой, есть без муки. О, как сода работает. Хорошо. Жух. Вот так. Пусть оно стоит у меня. Ждет часа, набухает на минут 15, а то и больше. Яйца, сахар уже здесь. Соль здесь, ванилинчика немного. И все-таки я муки добавлю, потому что манки маловато. Как ни крути. Маргаринчик. Мука будет у меня. Так, муки. Так, будет лучше. Это будет наверняка. Не знаю, ложки 3. Добавила сюда муки. Запеканка это запеканка, манник это манник. Говорит, манник это запеканка? Нет, это не запеканка. Это что, не такой, как запеканка будет? Запеканка делается с чего? С творога. С этого, с манки. Из манки, из творога. Там в основном творог, все. А тут в основном что? А тут в основном манка.
Это совсем другое. О, и места хватит еще для того, чтобы он поднялся. Все выливаю и в духовочку. Греет. Только я плоховато поставила посерединке. Все, больше открывать не буду. Посмотрим, чего получится, чего получится. Я простернула, конечно, стоять, швабра. Это полотенце, но все равно эти пятна остались. Ничего не берет. Эти пятна ничего не берет. Ни один чудо-очиститель. Вот так. Как было, так и осталось. А во что это можно было так вымазать, я не понимаю. Я вообще не понимаю. Да ладно. Сейчас повешу. Скапает все, потому что стирала вручную. Как-то так повесить. О, всё. Вот что значит вручную, а не стиральная машинка, да? Водичка капает. Буду протирать, вытирать. Ну что, а сейчас я хочу помыть голову, а то уже грязная. Хочу маску нанести, мезомаска. Убрать волос немного. Давно я масочку наносила. Даже руки всунула, опять прыщик выдушила. Ой, не могу. Как-то так взять. Скрутить пока на масочку. Да? Капает. Слишком. На пол капает. Вот так. Ой, все равно надо было эту заколочку еще пойти взять, прицепить. Вот так. О, я уже взяла, конечно, маски. Ну, хотя... Красотка буду уже. Нет. Вроде бы немножко берешь, а ее во как хватает. Сейчас должна впитаться. И через минут 20 смыть. А я в это время помою в туалете пол, пока с маской буду ходить. Стены там немножко. Короче, пошла жара мне сегодня. Еще красотка. Взяла заколочку. О, все другое дело. Все, можно мыть.
хочу показать. Цветочек у меня здесь растет. Вот. Листик убрать. Он у меня замерз, этот цветочек. Он был сюда так и плелся. Вначале он пару дней побыл нормальный, а потом он высох, почернел, высох. Мне жалко было его выкидывать, вот остался такой маленький задрыпиш. Вот до сюда. Вот здесь он желтый кусок вырос. А здесь вообще ничего не было. И вот растет. Мне посоветовали его выбросить кое-кто. Ну, не жалко было его выбросить. А здесь косточки всунула просто. Растут. И вот у меня растет цветочек здесь. Кажется, не выбросила, и он мне решил все-таки выдать. Надо цветы любить, и они тебя будут любить. Вот в чем дело. Так. Вот так. Все никак не могу придумать, куда вот эти вот ежедневки, в какой контейнер сложить. У меня что-то ничего такого нету. Надо подумать очень хорошо и сложить. Все, у меня уже чистенько здесь. Немножко стены повытирала. Полотенце у меня здесь чистое сменила. Красота. Мусор. Так, красота, ляпота. Это что там у меня? Не стелю сюда пока половики, что периодически еще пока покапывает. О, можно идти. Можно идти картошечки начистить, печеночкой заняться еще, а потом пропылесошу еще и промою дальше уже все полы. И посмотреть, что там с пирогом. Тоже очень интересно. Очень-очень интересно. Вот так, то там зацепилась, то там зацепилась, то там зацепилась, то там зацепилась. 8 минуточек осталось. Нормально, по-моему, все с ним. Все отлично. Скорая помощь. Да, кому-то плохо или что? А я что я делаю? А я налила 1,5 литра воды и не туда поставила. Буду варить печень. Короче, я сегодня приготовлю вкусную печень. Довести мне до кипения. И буду варить печеночку. 2:20 осталось. Моя печеночка где-то она здесь. Помыла я ее все. Красоточка. Ох. Заветривается, стоит в холодильнике. Сейчас начищу лучок. По-быстрому. Так, водичка пусть закипает, это убрать. Главное сейчас в кипяточке проварить печень. 15-20 мне минут надо. Все. Все. Пусть постоит немного, зарумянится. Конец цикла. И в итоге у меня печень. Пирог. У меня 50 минут был в духовке. 170 градусов я сделала. Мы так. Не 180, а 170. И 50 минут. Так, получился пирог или нет? О, я не смыла еще. Видите, как уже масочка впиталась? Как будто я ее и не намазывала. Так и чувствуется. Да. Как-то так. Начистить лук. Пока вода не закипела. А я уже и здесь протерла пол. Ой, красотень. Работать на чистой кухне.
Вообще красота. Ну что, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, треснула немного. Моя бурка-пирог треснул. Ну ничего страшного. Опять рукавичку не взяла. Ой, какие же запахи. Какие же запахи. Ладно, потом протру, если что. Не могу прям. Прям не могу. Так, мне сюда надо найти сейчас. Нужен лимон, пол-лимона. Буду варить печень с лимончиком. Перец с горошком также найти и лаврушечку. Все сюда бросим. Лаврушка здесь у меня такие кусочки, потому что я жалко выбросить и добиваю уже эту лаврушечку. Дальше лимончик пусть сюда немного закипит. Тоже туда будет у нас. Ой, как же пахнет пирожок. Маме, пахнет на весь дом, прям невыносимо. Невыносимо вкусно, хочется съесть. А смотришь на себя. Уже худеть-то надо, а не худеется, если этим детям готовишь вкусное и сам ешь. А они не приготовь, ходят ищут что-нибудь вкусненькое. Угу. Так что, не знаю, быстрее бы весна, чтобы на улице работы много было. Ладно. Ой, куда брызгаем? 1,5 литра воды, лимончик, выдушила лаврушка и перчик. И печень сюда. Я ее мыла. Вот так. Где моя большая ложка? И 20 минут. Пусть она у меня варится. Пенку буду снимать, вот так пусть варится. Сейчас закипит, сделаю меньше огонь. Главное не пропустить, а то будет у меня плиту помыла, а толку с плиты. Я так люблю сделать. А вот сейчас уже можно и лучок начистить, потому что я его так и не начистила. Не, наверное, пойду лицо смою и буду лучок чистить. За 20 минут я и нарежу. Думаю, я же ведь что-то забыла, голова моя дырявая. Соль я забыла. Вот что я забыла. Начистила лука и наконец-то я режу его на полукольца. Печенка уже доваривается, осталось 5 минут. Выключу. Пирог остывает, тоже сейчас уже разрежем. Посмотрим, пропекся ли он, нет. Что-то мне ноги болят. Будет сегодня дождь, не будет. Как-то так, ноги болят. Не знаю.
Или натупалась. Или что? У меня здесь 2 луковицы и 1 маленькая. То есть 3 луковицы. Я сейчас обжариваю эти луковички на сковороде. На жирочке. Не на растительном масле, а на жирочке. Угу. Четвертый уже час, не поверите. Пока туда, пока сюда, волосы дыбом сохнут. Уже 4-й час. Ох, и время летит. Как бы показать вот так. Во, видно, да? Лучок. И еще 1 половинка. Дорезаю и обжариваю. Уже достала. В этой водичке прям сварить чего-нибудь можно. Картошку, что ли. И будет вкусно. Я пробовала печенку, и она у меня не то, как говорят, не в то горло пошла, где-то там застряла. И что мне еще сюда понадобится? Морковь мне сюда не нужна. Разморозила. Не знаю, может, я ее обжарю, на салатик сделаю. Какой? С грибами можно достать. Ну, то есть она мне сюда не нужна, морковочка. Спрятать ее, пока убрать отсюда. Мне понадобится еще чесночок, паприка. И у меня, может, приправки какие есть. Кориандрик, может, травы какие найду. Вот это все. Ну, пока пусть обжаривается лук. Покажу, что я сюда добавлю. Лимон уже не нужен. Так. Ложка такая взяла, конечно, я. Ну да ладно. Ложка. Паприка. Так, руку вытереть, чтобы сухо было. Чесночок. Сушеный. Немножечко. Меньше сделать. Ой, чуть не выключила. Потом немножечко перчика, капельку. Оп. Опа, потом у меня приправа травы итальянской кухни. Так, не переборщить. Все. Тоже надо будет закрыть. Дальше мою руку, ищу сметану. Добавляю сметану, довожу до вкуса солью.
и разрезаю пером. Вот таких 5 ложечек я добавила еще сюда сметаны. И сейчас я все перемешиваю. Аккуратненько. И что? И все? И все, и все, и все, и все? Горячий еще. Манник еще горячеватый. Парует. Да, надо, хоть еще постоял, остыл. Разрежу вот так на кусочки, пусть остынет. Быстрее остынет. Мне же хочется попробовать что-нибудь, а? Видно? Желтый на самом деле, там, наверное, не желтая. И с мукой, и вкусно. И я сахар рассыпала. Чуть-чуть меньше, потому что 180 грамм на порцию. А я 2 делала, думаю, столько сахара. Вообще пипец. Получится много. И нормально. Меньше насыпала, может, на грамм 50-60. И вкусно. Я вообще манники обожаю. Так как люблю, так и выгляжу. Стоять. Печень сметанной заливочки. Ой. Вначале хотела по-другому сделать. Пашка сказал, сметаны нету. Добре, что у меня в холодильнике немного было сметаны. Ну, решила так. Только без этого, без моркови. Я хочу попробовать. Большой не хочу кусок. Надо попробовать. Можно пусть подтушится немножечко. Все, соли хватает. Блин, как вкусно. А может, я уже и выключаю. Она уже все протушилось. Блин-блинский. Как же это вкусно. Не, я, наверное, выключаю. Все. Надо варить то ли картошечку, то ли рис, то ли что. Я бы то риса, но меня сейчас будут все говорить картошку. Ладно. Пару картошин сейчас быстро начищу и туда. А в это время пирожок уже остынет. Все, Алена, быстрее давай. Давай. Наяривай, гитара семиструнная. Чего себе бомбить? Ведь ночь такая лунная. А ну давай налей, да не жалей. Похмелье, штука тонкая. А ну давай, играй, гитара звонкая.
до конца пирог остыл. Можно разрезать. Батюшка такую вот мисочку подарил, привез. Вот такая красота. Туда, прям туда. Прям сюда. Выложу сейчас. Ну, желтенький, красивенький. Похвастаюсь. Ай, получился. Ай-яй-яй. Ну, хорошо. Отлично. Разрезать, не разрезать. Ай. Сняла уже повязку, она мне надоела с руки. Оп. Оп. Целая мисочка вышла. О, это в рот. Это помыть. Итог вот такой. Целая мисочка такая, да. Это помыть, как я говорила. И поставила уже картошку в этой водичке, которая варилась в печень. Будет вкусно. Пусть закипает. И печень ждет здесь. Да. Все вкусненько. Побежала я, друзья, монтировать видео. Видео я смонтировала. Вот и картошечка уже сварилась. Все. Вкусно. Немножко водички солью, а немножко оставлю. Супер. Тимоха тоже пришел. Зачем? Иду. Шел в кочегарке уже. Открыть дверь, наверное. Сейчас все попадает. Чего? Дай удлинителю и кухарку. Нет, дверь держи. Давай. Дверь толкни. Ой. Ремонтируют там дальше подоконники, что ли, или что. Паша только что вышел. Короче, сцеживаю, оставляю немножечко масла, и будет у меня опять. И будет у меня этот... Заколебали. Пюре будет у меня. Что надо? А ты зачем закрылась? А что ты будешь делать? Ставь открытый, включи свет сюда. Огоньки включи. Зачем? Выключи, Паши. Все, пускай будет включено. Там же ж удлинители. Огоньки у нас горят. А что вы думаете? Огоньки, между прочим, еще у людей горят. Я вот, у нас-то не горят, я шучу. А у людей горят, это они просто... И убирать огоньки уже заодно будут. Потому что подшиву надо будет делать. Все. Что-то говорила, и картошку делаю. Тимоша голодный, со школы пришел. Вот, видосик я сделала. Пусть грузится. Ждите, сегодня выйдет. То есть, сегодня. А видео это будет завтра. Да. Так. Картошка такая темная. Потому что на отваре. Но зато вкусная. Вообще вкусная. Много Тимохи печенки не ложу. Сейчас еще огурчика. На. Поэтому птица хлебушек. Вообще бомбическая картошка. Пробуй печенку. Я не знаю, или он будет есть. Попробовал? Что? Не знаю. Это куриная, полезная. Только говорит. И кефир еще есть, и молоко еще есть. И... молоко. Я уже пекла небо. Печенка, она не горячая, попробуй. Да вкусно, я уже пиздал. Чувствуешь? Ну? Вкусно? Мне надо ответ твой.
Моша, Вкусно. ты будешь ее есть даже? На, открывай. Я Ага. не люблю, она Ну. вкусная, но я не люблю. Ну ты ее съешь. Правда? Мгм. Ну и все, договорились. Паша. Снимает или что? А, да, снимает. У нас темно. Да, вот, снимает. Красоту. Потому что подшиву делать, ее убирать надо. И на Новый год следующий надо будет цеплять. Если бы эту подшиву не делали бы, тогда бы они просто-напросто бы цепели. До нового следующего года следующего. Вот так. Такая баночка пойдет. А зачем такое? Это майонез, ой, из-под этого. Под сметану надо было. Да, она откроется. Эй-эй-эй! Это тоже полезно. С вами придется распутывать, конечно. Ну, они же ж распутаются, куда денутся. Все можно заклеить будет Ну, скотчем. заклею, потому что вдруг мыши где-нибудь погрызут. Мгм. У нас Я мышей тоже так, здесь да, я нет. тоже. На. У нас мышей нету. Ну, вдруг. Друг. Все? А что папа делает? Иди еще туда, с лестницы туда. Папа что делает? Подоконники. А, или тут ее надо помыть. Куда помыть? Веником берешь и сметаешь У на нас ступеньках. висит, вообще. У тебя веник, этот домашний. Дай дверь закрою. Веник за дверью, чем сметай. Только эти сметай, на. А, тряпки у меня здесь нету. Сейчас дам тряпку. Кинешь на ступеньках тряпку, когда вытрешь ножки. Тимоха! На, бери скотч, клей. Кого клей? Коробочку с этим и подписать. Шо? Я сама маркером подпишу. Клей. Огонечки с этим скотчем. Я подпишу. Пошла я сюда принимать лестницу. Ну да. Блин, я думаю, что упало? Макароны сейчас рассыпятся. Рексику. Блин. Уже порассыпались. Ладно. Что ты несешь? Да, блин, один подоконник не хватило. Кого? Пены. Держи, дверь сейчас хлопнем. Как ты думаешь, как я его тут снял? Лестницы. Не, я ж не достаю ставить. А как? Это Тарзана была, пол. С балочки на балку. Да. И что, а есть пена меньшие в банке? Нет, таких не Подержи. Есть, но меньше. А надо сметь папе, дай пусть. Куда? Папа, сметай. Я ж тебе тряпку дала вытереть все это. Сергей, перчатками вытри. Возьми, вытри, Сергей. Я ж вытер опять ножки. Я же говорила поставить и ножки. Мороз будет? Нет, уже лето. Ага, лето. Точно лето. Еще вот там здесь внутрь. Хорошо вытирай, да. Да что высохнет, обсыпется, потом подметешь. Ага. Ты заклеил? Да. Надо отклеивать. Удлинителя дайте. Вот еще эту штуку надо туда ложить. Удлинители они еще, наверное, не сняли. О, высохла грязь. Ой, штучку.
чуть не потеряла. Эту подоконника, она вываливается. Надо приклеить. Ну, что здесь делается? Вот какая красота здесь. Бардак. Хотя я сметаю это каждый день. Надо в ту сторону. А когда дождь, то еще и слякоть. Как говорю, живем в городе, а мусора как в деревне. Потому что, что делается, когда же сделают дорогу? Как-то так. Да, и мы должны плитку положить, тогда будет красота. А так вот так. Все. Хорошо, что сегодня и вчера не было дождя. Уже хоть что-то подсохло. Это ведро помыть, забрать. О, все. Здесь чистить нужно. Здесь помыть пол. Эх. Эх. О, сюда. Швабра здесь. Ведро еще занесу. Ой, Паша с Сергеем приехали, у нас уже ночь. Ой, сейчас придут, стирку буду. Буду стирку стирать, короче. Залаживать, закидывать. А я уже попылесосила, полы помыла. И ночка у нас красота. Можно самой мыться и ложиться. Отдыхать. Только подожду моих мужиков. Посмотрю, что там им в стирку еще надо бросить. Ой, как-то я справилась. Кушать, варить ничего уже не надо. Все. У меня сегодня можно включать фильмец какой-нибудь. И день закончен. И кофе растянула, между прочим. Вот. Сейчас допью и помою чашку. И чаек также. Уже мало осталось. Тоже сейчас допью и помою чайничек.